Это что такое? Грипп, ОРВИ, горло болит, сопли идут, уши болят, бронхит, ангина. Чё кашляешь? Папа, не знаю, что слюнки подавились. Можно я папульку? Господи, какой слюнькой? Это не слюнки, сейчас я тебя вылечу. Всех вылечу. Вот, держи, все, как ты любишь. Гроб приносин, сироп. О, классно. Папа, отойди. Как ты это делаешь постоянно? Просто лекарства нужно правильно знать. Проверенный, как гроб приносин Рихтер, например. Ну ничего, настанет мое время, я вам покажу, как я умею лечить. Посмотрите на него. Ребенок болеет, а он тут со мной соревнуется. Что-то я не подумал. Ладно. Так, все, давай лекарства пить и не болеть.